На голове сомбреро. Ребят, всем привет, вы на канале Дно Ютуба. Самое днище именно здесь. Пальцы. Пошла. Все знают, какой у меня, несмотря на мой бесшабашный контент, я бы хотел немножечко такого, знаете, лайфхака для вас. Каждый занимает свою лесенку, и у нас посоветовать маленький лайфхак, как можно распалить костер в лесу при сырой погоде, и при этом все очень просто на самом деле, все нам для этого дает природа. Ну и мои руки, конечно, золотые. Погнали! Смотрите, теперь нам нужно найти дерево. Блять, нам нужно найти дерево. Допустим. Для того, чтобы распалить костер, нужно найти сухие ветки. Сухие ветки, блять, они не будут валяться у вас, блять, на сырой земле. Естественно, они будут здесь. То есть, ну, и мы как бы понимаем, да, что мы вроде как дерево немножечко калечим. Но мы не калечим на самом деле. Мы выбираем вот таким способом, поближе можно себе? Вот таким способом находим сухую ветошь. Ой, мы находим сухие. Да, или это вообще до пизды моя грамотность. Естественно, такие веточки сухие в сырую погоду вы не найдете просто на земле. Поэтому на таком прекрасном создании мы прощупываем, находим сухую веточку и просто ломаем. Вред дереву мы не наносим. На самом деле мы только помогаем его очищать. То есть, ну, дерево само сбрасывает сухие ветки, правильно? Конечно. Правильно? Вот. И таким способом мы добываем сухие веточки, укладываем сухой хворост сверху. Нажал. Ассистент. Сложная ситуация. Сухая ли вы все базарите, блядь? Я вообще-то хотел показать, как нахуй распалить костер, не в натуре, блядь. Не, Все Андрюх, мы можем это подрезать, эту хуйня все. Да вот так нахуй, шуп, спичку кидаешь. Тебе все там. Такого вот плана. Мочон хулигана мочит, кафе сомбреро планче, подсотми героин, салючий портема. Системовый брачек, корму Корсика, Уторе, море, Мексика, Кариба, сори, сеньорита и сеньора. Мочон хулигана мочит, кафе сомбреро планче, подсотми героин, салючий портема. Системовый брачек, корму Корсика. И вот мы подходим, дорогие друзья, к этому маленькому зверинцу. Пансионат бомжи. так на природе. Дай мне вот просто, блядь, высказаться. Да. Хорошо? Оператор. Я Говорим. оператор. Татьянка! Снимай, блядь, я разговариваю. Готовим мясо, блядь. Все, теперь можешь снимать. Я взял просто все. Спасибо. Сейчас. Я теперь Всё, не теперь, хочу блядь, снимать. иди Теперь я туда, буду на снимать прямо. Артура и Танюху. Все. А тебе только кусок шапки сниму сейчас. Хочу вас, блядь, накормить своими ебучими, блядь, коронными бургерами, блядь. Че ты ржешь, блядь? Класс. Если ебучие, это не значит, что они невкусные, блядь. Блядь, должна быть, на самом деле, должна быть котлета плоская. Ну, блядь, так случилось, что, блядь, мы-то, блядь, ее уже и уронили частично, и она, короче, блядь, тут уже хуй знает сколько тлеет, млеет. А уронил ее кто? Но это лес. Ну, неважно. И это все естественно. Что естественно, то вкусно. Нахуй ее не снимай, блядь, вообще, блядь. Снимай меня, ну, блядь. Что значит, блядь, вообще? Что, блядь, ты вообще там, блядь, должна молчать, нахуй, блядь. Ты будешь сниматься тогда, когда тебе, блядь, скажут. Ну, охуеть вообще, блядь. По-крупному играть. Хочу весь мир у ног, и все, что может он дать. На пределе держать. Хочу все и сразу. Новая звезда. 2019, стремящийся богатству и славе, одержимый страстями, способный не только мечтать, ощущая реальность в глубинах фантазий, вера в реальную нереальность. Какой смысл строчка, какой смысл в рифме? Все это мода, лови мои мысли. Слабый и сильный, держи себя в ритме. Все, чтобы выжить, беги от судьбы. Железная хватка, железная воля. Мой стиль как обойма, и сердце слишком большое для этого мира. Мечты не сбываются сами собой.